Предприятие «Альсторм» уникальное для Тверского региона. Здесь производят основу для строительных материалов. Все ключевые должности в компании занимают тверские специалисты. Иностранные коллеги охотно делятся секретами технологического процесса. За пять лет предприятие вложило в экономику региона около 40 миллионов евро. Предприятие полностью получило все Субсидии, которые продекларированы законодательством инвестиционным законодательством региона без проволочек, это серьезная сумма свыше 100 миллионов, только в этом году 26 миллионов, в прошлом, 62 миллиона. Вы знаете, это даже по э, утверждению руководства предприятия это очень серьезная помощь предприятию. Вот продекларировал, мы должны просто выполнить без промедления четко выполнить свои обязательства, которые мы взяли и которые существуют даны законодательству. На предприятии работает 80 человек, средняя зарплата 55 тысяч рублей, социальное обязательство выполняется в полной мере, не говоря уже о дополнительном медицинском страховании. У нас были как бы была хорошая поддержка со стороны администрации области в этом проекте. испытания были большие, потому что с самого начала строительства поступило и спрос на нашей продукции упал. Все равно мы как бы пережили вот эти моменты и, и как бы получили поддержку. Сейчас э, рано сказать э, о дальнейших как бы, дополнительных инвестициях, потому что мы еще живем после кризисного времени. Но как бы мы стоим уже как бы крепко на ногах. При поддержке регионального правительства предприятие планирует перейти на использование отечественного сырья. Это позволит значительно удешевить продукцию.